Люцифер ТВ и Люцо Скобарев представляю простой портал Камина. Добрый вечер! Вы сегодня в портале вместе с вождем у камина. Вот такое вот приветствие ждет наших учащихся в ближайшем будущем, когда мы действительно начнем выдавать все те сведения, ответы на вопросы и понимание того, что происходит в нашей реальности сегодня и сейчас, в процессе создания уже портала через конференцию. Как вы понимаете, сама видеоконференция, она будет сниматься, да, с веб-камеры. Качество съемки такого материала будет достаточно низким, но для онлайн-трансляции, в принципе, это качество подойдет. Но на самом деле, конечно же, мы будем снимать этот портал в студии с всем тем антуражем, конечно же, который вы видите на картинке, с достаточно профессиональным освещением, с достаточно качественными камерами и в достаточно комфортном нашем состоянии, не таком, как сейчас, поскольку мы, как вы понимаете, проводим лишь анонс этого самого еще будущего, еще готовящегося к выпуску самого портала. Мы дадим на вкладке сообщества самого канала Люцифер ТВ, где и как, на какой платформе будет проводиться конференция. Она, конечно же, эта информация нужна будет для участников этой самой конференции в первую очередь. Ну а что касается самих слушателей, самих учащихся, которые не будут в ней участвовать, не будут задавать вопросы и получать на них ответы, то, конечно же, мы соберем весь этот материал, который мы снимем в процессе проведения конференции, в некую цельность, разобьем на отдельные части, смонтируем и выдадим на те или иные платформы, которые у нас сегодня есть. Ну, изначально на тех платформах, которые мы пользовались ранее в YouTube, мы и так дальше будем размещать там блоки в объеме 25-30 минут. Это уже привычно для наших слушателей. Ну, а что касается других платформ, которые имеют отношение к ВКонтакте и к Фейсбуку, то там мы будем отдельно вырезать небольшие ролики, ну, размером 5, 7, 8 минут, в зависимости от того, сколько времени было занято на озвучение вопроса и, соответственно, на сам ответ. Конкретный вопрос, исходящий уже со уровня участника этой нашей общей конференции. Таким образом, мы, еще раз повторяем, будут созданы глобальные, да, такие ролики по 25-30 минут, которые будут загружаться на канал Люцифер ТВ, ну, когда мы получим уже разрешение, когда снимутся с нас все те предупреждения, которые сегодня повешены, а это порядка начала апреля. Но до вот этого времени, до апреля, конечно же, мы будем размещать вот эти достаточно большие по объему ролики, размером 25-30 минут, на канал «Новый мировой порядок». А небольшие ролики, которые будут разбиты на отдельные вопросы и ответы по 5-8 минут, мы будем размещать уже в ВКонтакте и в
Фейсбуке. На них самих будут созданы сообщества, и, как вы понимаете, это сообщество должно начинать активно себя проявлять в тех же самых сетях социальных, которые имеют отношение к ВКонтакте и к Фейсбуку. Для чего, задается вопрос? Ну, наверное, для того, чтобы собрать в сети всех тех потерявшихся, которые еще активны, да, вот в таких социальных сетях, которые пока не могут перейти на YouTube. Там определенного рода свои ограничения, как вы понимаете. И такие упрощенные, да, вот учащиеся, мы называем их потеряшками, должны быть привлечены непосредственно к деятельности основных каналов YouTube, ну, Люцифер ТВ и Нового мирового порядка. Ну, а мы, соответственно, будем стремиться к тому, чтобы нас окончательно, полностью не заблокировали на этих каналах. Вот в чем смысл перехода всего нашего вещания на новый формат и как бы его уже размазывание по другим социальным сетям. Как вы понимаете, работа с этими самыми потеряшками, которых, надеюсь, мы все-таки найдем, и целью привлечения их и как раз являться будет открытие у них такого понятия, как нынешних духовных наставников современности, ничего не говорит, говорит о чем угодно, но о душе ни слова. И понятно, да, что для большинства из вот такого рода наставников и эта самая душа каким-то образом соединяется, отождествляется вместе с понятием каузального тела. Но каузальное тело имеет отношение к энергиям третьего луча или к существованию личности, а душа имеет к энергиям второго луча и к существованиям сугубо индивидуальности. Ну а поскольку большинство из такого вот рода духовных продвиженцев еще пока не видит разницы между личностью и душою, поэтому мы, конечно же, понимая и зная, в чем смысл и в чем эта самая разница, должны обязательно предоставить возможность большинству из так называемых потерявшихся учащихся, те, которые в действительности должны перейти уже в будущем состояние ученичества, поскольку у них откроется, у них же душа, поэтому им необходимо с нашей стороны внимание и, конечно же, внимание со стороны наших же учащихся, которые должны, не только наблюдать за тем, что мы делаем вместе с нашим техническим директором Павлом, да, но и самим привлекать этих потеряшек, самим же участвовать в тех или иных комментариях, ответов на них, которые будут исходить из пока что еще незрелого ума, пробуждающихся душ, но уже сформировавшихся личностей. И задача всех наших учащихся, конечно, будет заключаться в том, чтобы они тоже непосредственно участвовали в работах этих социальных сетей. Как удастся, так удастся. Но мы еще раз обращаем внимание на то, что вам ранее было передано Майтреей в дневном портале. А значит, перешло из уровня существования всей духовной иерархии, и это касалось непосредственно того, что каждый из учащихся, помимо просто созерцания, наблюдения, медитации, размышлений и так далее, должен еще сегодня на настоящий момент осуществлять те или иные действия в направлении образов, которые создаются на базе второго луча. Эти образы должны будут в конце концов здесь проявиться в новой действительности, действительности второго луча, которую мы называем как новая реальность. Если
никто из них, из учащихся, никаких действий осуществлять не будет, а по-прежнему будет находиться в все том же состоянии, просто созерцания, просто медитации, просто размышлений и так далее, то мы вам однозначно сейчас утверждаем, что никакого к ним пришествия вот этого 4 и 5 измерения не будет. Они так и останутся существовать в этом своем ленивом состоянии, да, созерцания, размышлений и медитации относительно того, что происходит. И без действий они так и останутся незадействованными в строительстве новой реальности, и, соответственно, они так и останутся существовать в зародыше своей души, которая в своем бездейственном состоянии будет подавлена все-таки в конце концов мощью каузального тела или же личности. Поэтому действие сегодня каждого из учащихся должно быть направлено, во-первых, оно должно быть проявлено и направлено в существовании тех образов, понятий, взглядов и созерцаний, которые имеют отношение ко второму лучу, то есть к тем всем проявлениям реальности, которые еще пока что не видятся, но уже их прототипы этой новой реальности созданы, и вот как раз в направлении этих самых прототипов и должна быть задействована каждая личность, поскольку эта личность уже принимает для самой себя решение превратиться в индивидуальность. То есть, наконец-то стать в действительности уже уникальной единицей, а не быть усредненной серой формой, коих сегодня набралось уже легион. И имя им тоже легион. Этим самым личностям. Таким образом, работа всех учащихся должна быть направлена на привлечение различного рода потеряшек, которые существуют во всевозможных группах всех тех же сетей, мы говорим о ВКонтакте и непосредственно о Фейсбуке, и уже работа внутри уже с привлеченными учащимися по открытию у них истинных пониманий того, что они на самом деле представляют, поскольку каждый из них, из пришедших сюда, будет в первую очередь и изначально проявлять себя как обычный стандартный рептилоид, функционирующий в реалиях 6-го луча, который наконец-то уже сегодня окончательно уходит. И вот в этом 6-м луче этот рептилоид и уносит вместе с собой и личность вот этих вот привлеченных учащихся. Чтобы он не унес эту личность вместе с физическим телом, мы и таким образом за счет новых видов, форматов, которые предоставляем учащимся, стремящимся, и даем возможность этим же стремящимся, своим образом спастись от той смерти, которая их уже сегодня ожидает и которой их привела вся та система и государственной власти, и тех личностей, которые находятся у руля, опять же, этой государственной власти и всех тех средств массовой информации и так далее. Все они являются той группой риска, которая однозначно сегодня может быть захвачена, на данный момент пока что волной пандемии коронавируса, но на будущее это могут быть и обязательно проявятся другие волны другого типа воздействия на все тех же личностей. Поэтому все учащиеся, которые мы определяем как этот термин, но на самом деле являющиеся стремящимися, должны будут стать уже учениками, и всем учащимся перед этим
самим ученичеством придется пройти этап духовного посвящения, не иначе. И смысла-то и нету дальше существовать в будущем, если люди, которые живут сегодня в состоянии лени, не превратят в себя уже в человечество, каждый элемент которого находится в либо состоянии ученичества, либо в состоянии посвящения, ну и, конечно же, в предварительном состоянии, в состоянии стремящегося, или же просто учащегося. Конечно же, мы с вами в наших конференциях, ну и, конечно же, потом смонтированных вопросах-ответах, которые будут размещены в тех или иных сетях, будем обращать внимание на такое понятие, как новый мировой порядок. И мы уже встретились, да, с теми или иными проявлениями, мистиков, да, которые знают только один единственный новый мировой порядок, в который их вводят все те же уже пресловутые Билл Гейтсы и компания, да, все те же, которые являются миллиардерами, которые хотят всех зачиповать, чтобы они все жили и были в состоянии полного и безусловного контроля с их и только с их стороны. Со стороны вот этих миллиардеров, этих вот тайного якобы мирового правительства, и как еще можно их назвать по-другому, вы сами уже можете догадаться. На самом деле новый мировой порядок в нашем восприятии это отнюдь не конспирологическая версия вот этого самого порядка, поскольку конспирологические версии, они все были созданы на базе активности третьего луча, привели непосредственно к тупиковому восприятию этой самой реальности, и поэтому большинство из вот этих самых мистиков, которые, в основном пока что существуют периодически, эпизодически в состоянии своей души, но, как правило, функционируют еще в состоянии своей личности, вот эти самые мистики видят только один единственный новый мировой порядок, который им предоставляют для понимания конспирологи. Мы конспирологов никакого отношения не имеют. Конспирологи, как вы уже должны понимать, функционируют своим умом в субстанциальной реальности и вытаскивают из этой реальности различного рода идеи или проекты, или уже готовые, соответственно, действия, которые там уже осуществляются, и передают их в эту нашу реальность для людей, чтобы вызвать у большинства из них сопротивление всему тому, что происходит именно в той реальности. Но вместе с тем сопротивление, как вы понимаете, здесь в инверсионно-зеркальном виде, в субстанциальности превращается уже в притяжение. То есть все конспирологи на самом деле в их проявленных личностях являются самыми что ни на есть приверженцами этого самого нового мирового порядка, этой самой чипизации и всего другого, что с этим новым мировым порядком, в их понимании и связано, да, с теорией заговора, с тайным мировым правительством и тому подобное. Вот мы вам выдали целый спектр дополнительных еще терминов, которые используют все те же самые конспирологи. Но мы же еще раз объясняли, что в новом мировом порядке будет давлеть уже энергии второго луча, а никак не третьего. И о втором луче пока что мало кто понимает и знает, что это такое и какого образа жизнь будет и проявлена в этих самых энергиях. То есть в новом мировом порядке будет давлеть уже не интеллект, который сегодня имеет место быть, вот этих
так называемых представителях тайного мирового правительства, да, они интеллектуально развиты. И за счет их интеллектуальной развитости и они получили свои собственные миллиарды и свою собственную власть. Но в новом мировом порядке нашего понимания там будет превалировать над всем не интеллект, а мудрость. Там будет превалировать не уважение к тому или иному представителю, да, личностного ряда, и это, как вы понимаете, уважение всегда граничит с таким пониманием, как ненависть. А уже вместо уважения будет проявляться и сама любовь. Та любовь, заглавные буквы, которая объективно имеет место быть, и которая проявлена на уровне второго луча, луча любви и мудрости. И именно она, вот эта любовь, будет инициировать уже другое состояние человечества. Состояние приятия, когда оно сможет действительно принимать и воспринимать внутри себя все те потоки второлучевых энергий, которые действительно необходимы для их души. Как вы понимаете, что порядок, который мы вам будем предлагать, он требует особого осознания. И вот это осознание может осуществиться только и только лишь при наличии у человека души. Если у человека нет души, есть каузальное тело, и засунутое в него личностное его существование, то, конечно же, никакого понимания порядка будущего мы от этого проявления людей не получим. Он и так и дальше будет существовать с теми идеями, против которых он борется, против так называемого конспирологического нового мирового порядка. А на самом деле он этим самым будет привлекать активность своей субличности, находящейся в той же субстанциальной реальности, для того, чтобы она приняла как можно больше действий для удаления вот этой самой личности вместе с физическим телом из этой нашей реальности. То есть ясно, да, что вот новый мировой порядок конспирологического типа, он создан на основе существования каузальных тел, тех личностей конспирологов, которые, собственно, так видят или не хотят видеть будущее человечества. Что касается нашего нового мирового порядка, нашего восприятия, отнюдь не конспирологического, то, конечно же, он создан на базе существования эгоического тела для индивидуальности и выходит с уровня все той же индивидуальности, которая, на момент, выдачи такого рубрики и будет для вас называться вождем. И нам, конечно же, необходимо вскрыть то, как мы и дальше будем существовать. Исходим из того, что в связи с увеличением объема работы или служения, конечно же, должно быть увеличено количество сотрудников, которые уже на уровне своей души, или интуиции понимают, что деваться им некуда. То есть лень — это, конечно, хорошо, и безделье тоже для личности хорошо. Но вот это лень и безделье, в конце концов, довело их до состояния уже полного, иногда даже и умопомрачения, которое возникает у тех людей, которые ничего не делают, но слишком много думают. Мы так пример Обломова дадим. Поэтому понятное дело, что со временем, с увеличением объема материала, который мы можем вам выдавать, должно быть увеличено и количество тех наших сотрудников, которые готовы будут этот материал обработать для все тех же уже зарождающихся душ, которым этот материал будет просто необходим для спасения их же в надвигающихся катаклизмах, которые будут никакого отношения иметь
к неким физическим существованиям, типа вот этой пандемии, которая сегодня проявлена, а это уже будут те воздействия, которые будут функционировать чисто на уровне проявления энергии и восприниматься уже личностью как те разрушительные, деструктивные потоки, которые будут эту же личность убивать определенным образом, разрушая каузальное тело, чтобы оно и далее не могло продолжать уже конденсироваться в своем нынешнем проявлении или существовании. Мы будем и дальше функционировать на основе все тех же донаций, donation, все того же пожертвования. И каждый учащийся должен понимать, что вот это вот пожертвование идет непосредственно для и на содержание всей той нашей деятельности, которая направлена только и только лишь для того, чтобы помочь каждому из учащихся, слушателей, наблюдающих, стремящихся в конце концов как можно быстрее им перейти в состояние ученичества. Перед этим они должны, конечно же, пройти этап посвящения. Понятное дело, что мы не можем предложить на наши каналы размещать ту или иную рекламу. Мы прямым текстом заявляем, что вся та нынешняя деятельность бизнесменов, которые работают в рамках нынешней экономики, уже подходит к концу. И это для всех должно быть очевидным. А как иначе? Мы подошли к этапу перехода, когда меняется одна реальность на совершенно другую реальность. И в одной формации существования людей были одни правила и взаимоотношения между этими людьми. Мы переходим в новую формацию уже человеческого существования. И здесь совершенно иные правила все тех же общечеловеческих правильных отношений. А раз они другие, то, понятное дело, если к нам будет поступать предложение о размещении рекламы, это значит, что деятельность, исходящая от того или иного предпринимателя, то есть это будет означать, что деятельность этого предпринимателя должна уже подойти к завершающей точке и начать преобразовывать саму себя и выходить на иные, совершенно новые уровни восприятия взаимоотношения человечества будущего, которое будет отличаться от этих же взаимоотношений, которые сегодня проявлены среди людей. То есть мы говорим, что если реклама какого-нибудь бизнес-проекта будет размещена здесь, это обозначает сразу же, что вот этот старый бизнес-проект уже заканчивает свое функционирование, а новый бизнес-проект начинает только и только создаваться. И мы, наблюдая за процессом, опять же, его создания, можем поддержать этот процесс на ментальном уровне и дать возможность ему развиться. Как вы понимаете, что нынешняя потеря всего настоящего должна обязательно произойти только лишь потому, что вот это самое настоящее зиждется на прошлом. А вот уже новое будет создаваться на понимании совершенно новых категорий, на восприятие совершенно нового видения мира, на новом ощущении этого мира, на вхождение в этот мир с состоянием полного его приятия, ибо это будет мир второго луча. И вот в этом только состоянии, в состоянии любви и мудрости можно будет проникнуть в этот новый мир и в этом новом мире остаться до бесконечности или до вечности его
будущего функционирования в этой нашей второй по счету Солнечной системе.